Въебывает, блядь. Нет, это трактор угнали, хули. Я регистратор. Блин, не буду не есть. То есть я правильно понимаю, что вы, вы знаете, зачем мы переживаем? За сохранность холодильника. Если вы гарантируете, что с холодильником все в порядке будет. Эх ты! Сейчас перезвоню, у меня прямо перед глазами авария была. Блядь. Идиот, сука. Быть жирным, Так. то вот как раз в Москве вчера был жирный снег. Ага. Он такой, знаете, не пухлый, не рыхлый, а такой вот он густой и жирный. Thank you.
Да, не плачь. Вот мне вообще там Блять, ебаный в рот, блять! Фу, блять, ёб твою мать, блять! Дураки, что ли? Скорую, звоните, мама, давай, скорую, мама. Я не могу. Скорую, быстрее, кто-нибудь, скорую. Отъедь, дымит. Папа, отъезжай далеко. Где? Папа, дальше, там, где? Скорую, какой номер? Еще дальше, пожалуйста. Твою мать!